Шерри задумывается о подарке для Сида в перерыве от исследования, ведь шоколад оказался очень вкусным, к тому же его было очень тяжело достать. После занятий Сид отправляется в общежитие, держа какой-то плакат. По дороге он встречается с замаскировавшейся Ню. Она доложила о допросе, точнее то, что самозванцам промыли мозги. Таких людей зовут третьими детьми Диаблоса, сироты со способностями к магии, которых накачивают наркотиками. Котиками. Ну вы поняли. Скорее всего, их цель использовать имя Сада Теней, чтобы выманить настоящий сад. Также в столице обнаружили именованное дитя по имени Рекс. Такие люди смогли сохранить рассудок. Пока Ню все это объясняет, Сид сидит и озвучивает двусмысленные фразы. Это похоже на монолог, но в то же время он общается с Ню, так как в руках у него плакат о предстоящем турнире. Этот плакат дали ему его друзья, которые захотели заработать на ставках, так что отказаться от участия он не может. На турнире себя проявляет его сестра Клэр Кагина, побеждая очередного соперника. Конечно же, ставки в таких турнирах популярны, но друзья Сида проигрывают все сразу. И вот начался бой между президентом студсовета Розой и Сидом. На публике Сид очень слабый рыцарь, поэтому он старается, чтобы каждый удар сопровождался очень зрелищным падением. И все же он не хочет сдаваться, поэтому раз за разом поднимается. Судья решил вмешаться, ведь для Сида это уже стало опасно. Хоть и сам Сид не хотел, но он впечатлил Розу. После лазарета Сид решил пройтись, но его остановила Шерри. Она говорит, что видела бой, и хотя она не интересуется фехтованием, все равно ей он понравился, как он переносил удары. Шерри в благодарность дарит Сиду ею приготовленное печенье и предлагает ему дружбу. Все это время дедушка Шерри, лютеран Барнетт, также он заместитель директора академии и мастер фехтования, находился рядом. Вечером в перерыве от исследования Шерри задумывается о отношениях Алексии и Сида, ведь на публике они встречались. Она решает лично спросить об этом принцессу. Принцесса говорит, что они расстались и вообще это была игра на публику, но ее само это, конечно, не радует. Отшили бедняжку. На следующий день во время занятий приходит президент Роза, чтобы рассказать о выборах. В этот момент на академию совершается нападение. Сначала какой-то артефакт блокирует магию, а после врываются террористы. Начинается бой, в котором у учеников нету шансов без магии. И вот, когда террорист хочет нанести удар президенту Розе, Сид героически ее спасает, подставляясь сам. Нападение террористов не несет ничего хорошего, но Сид был этому рад, это была одна из его мечт. Вот Сид раненый лежит на полу, Роза в ужасе от происходящего. Она делает вывод, что Сид спас ее, потому что он ее любит. Конечно же. После такого все ученики сдаются в плен, так что обходится без жертв. Всех учеников уводят в актовый зал. Сид притворился мертвым, остановив свое сердце. Мозг и остальные важные органы он снабдил кровью при помощи магии, а когда все ушли, снова заставил сердце биться. Это было очень опасно. В это же время в комнату Шерри врывается то самое именованное дитя, Рекс. Для стражей к Шерри были представлены рыцари, но без магии бой неравный, и пока они отвлекают врагов, она смогла убежать. Сид стоит на крыше дома и рассуждает по поводу происходящего, но он не хочет появляться сейчас, ведь черный наряд хорошо смотрится именно ночью. Поэтому, чтобы потянуть время, он убивает стражников при помощи мелкой магии, которую, кстати, артефакт не в силах запечатать. С крыши здания он замечает Шерри, которая очень уж неуклюже старается добежать куда-то, поэтому он решает прикрыть ее. Пафосно спрыгивая с крыши, Сид вычеркивает еще одно свое желание из списка. Дальше идет очень неуклюжая арка, хотя бы потому, что тапочки очень шумные, где Шерри добирается до комнаты, а Сид незаметно убивает стражу. Шерри неожиданно падает с лестницы, но ее ловит Сид. Шерри узнает из книги, что тут артефакт, поглощающий магию, зовется Оком Алчности, но его можно настроить на определенную частоту, поэтому террористы все еще могут ее использовать. После того, как этот артефакт поглотит достаточно магии, он высвободит ее разом. Чтобы предотвратить это, нужно использовать артефакт, который исследовала Шерри. Чтобы его настроить, нужны специальные инструменты, которые остались в ее комнате, поэтому Сид решил отправиться туда. Рекс докладывает своему боссу, что девчонка с артефактом сбежала, но это его не устраивает, поэтому Рекс отправляется обратно за ним. По дороге ему встречается Сид, который очень быстро вырубает всю его стражу. Потом он убивает Рекса. В комнате была Ню, которая докладывает, что Сад Теней занял позиции и ждет указаний, а рыцари пока не могут решить, кто возьмет на себя командование. Сид спрашивает про материалы для изучения артефакта, и Ню подсказывает, как они выглядят, после чего сразу же возвращается обратно к Шерри. Рыцари все же не решаются штурмовать, а Сад Теней уже закончил свои приготовления. На улице стемнело, и Шерри закончила настройку артефакта. Осталось только пробраться
пробраться поближе к террористам и использовать его. Для этого Шерри воспользуется сетью туннелей под Академией. Дальше идет рассказ о прошлом Шерри. Ее мать кто-то убил, и она стала сиротой, но ее удочерил лютеран. Тем временем террористы начали стрелять по ученикам. Шерри уже пробралась в актовый зал. Настроив артефакт, она вбросила его вверх, и тот развеял барьер, который поглощал магию. Ничего больше не сдерживало учеников, и они начали отбиваться. В этот момент появился Тень вместе с Адом Теней. Главный злодей покидает сцену, а затем здание воспламеняется. Он что-то искал в комнате Шерри, но тут появился Сид и раскрыл его личность. Это был лютеран Барнетт. Лютеран рассказал, что добился больших высот в фехтовании, но его свалила болезнь, поэтому он был вынужден отправиться на поиски лекарства. Лютеран спонсировал мать Шерри, она была очень хорошим исследователем, за что ее презирали ученые. Ему нужен был тот самый артефакт, Око Алчности, но мать Шерри сказала, что он опасен и его стоит передать правительству на хранение. Это не понравилось лютерану, поэтому он избавился от нее, использовав весьма необычный способ убийства. Но Шерри была напуганным ребенком и не узнала лютерана, поэтому так и прожила в неведении. После этой истории лютеран одним ударом отправил Сида в полет из окна, и тут же появился Тень. Использовав связку артефактов, лютеран исцелил свою болезнь, обретя невероятную силу. Но даже так Тень с легкостью блокировал все его удары. Даже его сильнейший прием был обречен. Но у лютерана был план. Он хотел обвинить Сад Теней во всех грехах, чтобы весь мир стал их врагом. Сад Теней никогда не были праведниками, но и откровенным злом они тоже не занимались. У них есть свой путь, поэтому им это не помешает. Тень не стал долго возиться и убил лютерана, тем самым весьма необычным способом, которым он убил мать Шерри. Так он понял, что Тень — это Сид. Ну, в аниме это не совсем понятно, однако в манге это было точно. Снова на глазах Шерри умер дорогой ей человек, но Тень решил ей ничего не объяснять, пусть лучше живет в неведении. После этого Сад Теней обвинили во всех преступлениях, однако это было неважно. Также Шерри решила покинуть Академию и уехать учиться за границу, чтобы набраться знаний. Из-за того, что во время наступления террористов Академия была разрушена, учеников отпустили на преждевременные каникулы. Сиду пришло письмо от Альфы, в котором она приглашает его в земли Линдвюр. В первой половине серии нам показывают повседневность Сада Теней, а также принцесс, выбирающие одежду для особенного гостя божественного испытания, ну и также нижнее белье. Еще нам показывают Розу, которая после всего произошедшего в Академии находит Сида в лазарете. Напомню, что он ее спас, закрыв собой от смертельного удара, так что она думает, что он умер тогда. Ну и зная принцессу, она это романтизирует, что именно любовь уберегла его от неминуемой гибели. Да-да. Все это было воспоминанием Розы. Сейчас Сид и Роза едут вместе в поезде. Они направляются в священную землю. Сид бы мог и сам до туда добраться за одну ночь, но они случайно встретились, и выбора у него не было. Розе он сказал, что направляется туда с целью попасть на священное испытание. Прибыв в город, они замечают, что популярная писательница Нацуме раздает автографы. Нацуме — это бета, которая присвоила себе произведения великих людей из Японии, рассказанных Сидом. Другими словами, наглый плагиат. Под предлогом автографа бета расписывает детали миссии. Но Сид так и не смог понять, что там было написано, ведь использовались древние письмена. В следующей сцене нам показывают Альфу, а также убитого архиепископа Дрейка. Сейчас Сид на горячих источниках, которые определенно ему нравятся. Там он встречается с Алексией, которая немного смутилась при его виде. Она рассказала, что она особая гостья божественного испытания. Также она объяснила, что такое это божественное испытание. Это боевой ритуал. Он проводится в то время, когда двери святилища открыты. Всем участникам будут противостоять древние воины, призраки. Однако эти воины отвечают на зов лишь достойных, не каждый может сразиться с ними. Принцесса захотела провести расследование убийства архиепископа, но люди из церкви отказали. Скорее всего, это именно они убили его. Действующий архиепископ Джек Нельсон объявляет начало турнира. Помимо Алексии, Леди Роуз и Нацумы также являются особенными гостями. Алексия недолюбливает Нацумы из-за ее идеального образа, как и Нацума, а точнее Бетта. Начало турнира весьма удручающее, ведь действительно достойных претендентов для боя с древними воинами очень мало. До вечера так и никто не смог сразиться, но тут резко называют Сида Кагина. На самом деле это именно Роза записала Сида на турнир. Естественно, ему это не нравится, но и пойти просто так он тоже не может, ведь если он позовет сильного воина, его способности могут раскрыть. Продумав все варианты, Сид решает вмешаться уже как владыка теней. И все как обычно, пафосное появление, удивленная толпа. Только Тень сам призвал очень сильного древнего воина,
ведьму бедствий Аврору. Между ними началась битва. Сам Тень считает процесс битвы разговором. Тень немного выждал, пока Аврора не покажет свою силу, а потом с легкостью ее одолел и сразу же скрылся. После этого посреди арены появились красные врата, и Сад Теней начал действовать. Те же самые врата начали преследовать Сида, не оставив ему выбора. Тем временем всех зрителей эвакуируют, но Сад Теней уже тут. Они забрали архиепископа и отправились в святилище. С ними отправилась и троица гостей. Выяснилось, что герой Оливье — это на самом деле героиня Оливье, и она очень сильно похожа на Альфу. Войдя во врата, Сид первым делом увидела Аврору. Вся эта комната пустота, и Аврора не знает, как она сюда попала или как отсюда выбраться. К тому же она заключена в смирительную рубашку. После освобождения они вместе отправились к центру святилища, ведь уничтожив ядро, можно выбраться. Взаимодействие Альфы со статуей героини Оливье открыло ее воспоминания. Культ собирал сирот и использовал их для экспериментов. Большинство погибли, за исключением горстки девочек. Одна из них была Оливье. В это время Сид и Аврора идут к центру, встречая по дороге воспоминания Авроры. Могу предположить, что Аврора тоже сирота, которая смогла выжить после экспериментов, но это не точно. Но вы знаете, как построен сюжет в аниме, поэтому это почти точно. Оливье была одной из немногих совместимых детей, совместимых с клетками Диаблоса. Когда Оливье повзрослела, у нее появилась задача по добыче новых клеток Диаблоса. В сказке же она должна была одолеть демона, но она не могла его убить, он моментально регенерировал. Когда культ при помощи древних артефактов обездвижил левую руку и исследовал ее, так и появились те самые таблетки, но были сильные побочные эффекты. Эти таблетки давали силу и останавливали старение, и один из исследователей был этот самый архиепископ. Эти таблетки они называли бусами Диаблоса, однако у них было два недостатка. Их нужно применять через равные промежутки времени, раз в год. Количество сильно ограничено, 12 штук их предел. Как раз столько же, сколько и человек, управляющих культом и относящимся к рыцарям круга. После того, как Нельсон сознался, его тут же убила Дельта. Однако он не умер. Разрушив пространство, он клонировал себя, и началась бойня. Активированная система безопасности святилища разделила Сад Теней. И чем ты ближе к центру, тем сильнее ядро поглощает ману. Сид и Аврора попали в еще одно воспоминание на поле битвы. Целая куча трупов и плачущая Аврора. Она пытается покончить с воспоминаниями, убив девочку, но на нее резко напали. Отделившаяся группа Сада Теней находит записи об экспериментах. Использовав фотоаппараты, они сохраняют эту информацию. Сид и без магии силен, ведь глупо полагаться только на нее. Поэтому он без проблем справляется с армией мертвецов. Однако они не кончаются. Тогда Сид и убивает ту девчонку. После этого они попадают в ядро святилища. Дельта не сильно полагается на магию. Физически она просто зверь. В прямом смысле. Поэтому запросто убивает всех клонов Нельсона. Однако с магией все намного проще. В комнате с ядром есть двери с цепями и меч в камне. Естественно, Сиду знакомая данная Лока. Поэтому он говорит, что не может вынуть этот меч, ведь он не главный герой. Да-да. Загнанный в угол, Нельсон при помощи статуи призывает клона Оливье. Но до битвы так дело и не дошло. Отделившаяся группа вернулась, они получили то, зачем пришли, нет смысла оставаться здесь дальше. Тогда Нельсон переместился к центру ядра. Сид начинает сражение с Оливье, точнее просто наблюдает за ней. Он пытается задать ей вопрос, однако у нее нет сердца. Это он понял по ее движениям, по глазам. Но Аврора не знает истинную силу Сида, поэтому просит его прекратить. Взамен она должна будет помочь Нельсону, но Сид не просил помощи. Сразу же после этого Оливье пронзает грудь Сида. А на этом все. Да, если хотите продолжение, давайте 50 лайков. 50 лайков, продолжение будет. Сейчас YouTube активно пушит мой канал, мне это нравится, и я постараюсь сделать ролики по мере возможностей. Поэтому лайк, подписка, вот это все. Комментарий какой-нибудь смешной, чтобы, я посмеялся. Еще, скиньте, пожалуйста, кошка девочек в группу ВКонтакте, я буду очень рад. А на этом все. Сайонара.